Если говорить обо мне, то для меня шашлык – это практически любые продукты, которые приготовлены на шампурах над углями. Ну а шашлык из рыбы – это самый что ни на есть шашлык. Особенно я люблю шашлык из сома. Только сом хорош, когда он достигнет килограммов хотя бы 10-12. Ну, в крайнем случае, вот такой малек, килограммов на 5. Не меньше, иначе и связываться не стоит. Я знаю, что мне сейчас расскажут. Мне расскажут о том, что сом необычайно вонючая рыба. Пахнет тиной, есть невозможно. Это все потому, что вы не умеете обращаться с этой замечательной рыбой. Во-первых, нужны перчатки. Во-вторых, нужен килограмм соли на каждые 5 килограмм сома. Знаете, для чего нужна соль? Для того, чтобы поначалу засыпать этой самой солью всего сома и оставить примерно на часик, для того, чтобы соль начала высасывать из пор, которые находятся на коже сома, вот эту самую зеленую слизь. И после этого сома необходимо как следует выскоблить. Выскоблить прям эту слизь, вы будете видеть, как она все выходит и выходит из шкуры. И вот когда ее совсем не останется, тогда самое время для разделки и маринования сома. Вот он какой! Видали? А то некоторые, понимаешь ли, обрадовались. Сом, в нем костей нету, чешуи нет, чистить не надо, кушать приятно и легко. Ага. Для того, чтобы поесть сома с аппетитом, поработать придется, пожалуй, что побольше, чем с любой другой рыбой. Скоблить его надо очень тщательно, пока он не станет вот такой, то ли розовенький, то ли беленький. Впрочем, очень многое зависит от среды, в которой живет сом. Если сом жил не в илистом водоеме, мне попадались самы буквально розовые. Ну а когда он живет в иле, ну что поделать, ничего не поделаешь. Какого размера куски на шашлык вы любите? Знаете, если это рыба, то куски должны быть все-таки покрупнее. Потому что рыба готовится очень быстро. Нарезаем примерно вот так. Но готовить я буду не такими стейками, нет. Это у меня заготовки. Заготовки под куски мяса на шашлык. Сантиметров 5 шириной. Меньше не надо. О, видали? Видали, какая красота? О, такой шашлык получится. Возникает идея. А что, если шкуру сама снять, да и готовить? Нет, ребята. Если готовим именно шашлык, то шкура обязательно должна оставаться на месте. Объясню почему. Самятина очень нежное мясо. Шкура его хоть как-то удержит на шампуре. Брюшина у сома очень тонкая, ну и ничего страшного. Вот такими целыми кусками и оставляйте. А что, сложите потом вдвое. Получится ровно так, как надо. Во, вот этот кусок, так кусок. Такому куску любой рот обрадуется. Хребты, хвосты, голову оставим на что-нибудь другое. Ну а шашлык это все-таки мясо. Ну точнее говоря, рыбья плоть. Послушайте. Та соль, которой я засыпал сама для того, чтобы очистить его от слизи, от нее практически ничего не осталось. Шашлык надо посолить, иначе вкусно не будет. Здесь вышло килограмма 2, может быть от силы 2,5 самятины. Неполная ложка соли – это минимум. Минимум, запомните. Сухой гранулированный чеснок. Многие говорят, фу, я использую свежий. Гранулированный чеснок в маринадах работает лучше. Гораздо лучше, чем свежий. Запоминайте, записывайте, учитесь, пока вам показывают все это бесплатно.
Рыба. Рыба любит имбирь. Имбирь бывает разный. Бывает свежий, бывает сухой. Вот этот сухой, натертый на мелкой терке имбирь сработает с рыбой очень хорошо. Чуть больше, чем пол-столовой ложки имбиря. Перец. О-хо-хо. Перец — это сила. Кардамон. Вот это удивительно. Но кардамон и сом сочетаются очень. Я пока еще не встречал никакой другой рыбы, которой так хорошо подходил бы кардамон. Кориандр. Кориандр сыпь весь. Чем больше, тем лучше. Вот так. Отличненько. Но, погодите. Это еще не все. Лимон, а точнее говоря, лимонная цедра. Вот то, что подходит для самятины. Лучше не придумаешь. На мелкой терке натираем, снимаем только желтую часть, ни в коем случае не белую корку. Белая корка горчит, а желтая часть, она вместе с лимонным соком, знаете, как сработает? О-о-о. Ну и лимонный сок. Лимонный сок, ну смотря какой лимон, смотря сколько рыбы. Пол лимона, а может быть и целый лимон. А что? К рыбе кислота не помешает, потому что сом сама по себе рыба сладковатая. Это вам запах тины мешал разглядеть эту рыбу поближе, рассмотреть, разобраться в его вкусе и настоящем аромате. Лимонный сок поможет поженить все компоненты маринада. Ай, возьму еще одну половину лимона. И перемешать. Тщательно перемешать, чтобы все компоненты маринада разошлись по каждому кусочку, чтобы сдобрить каждый кусочек как положено. Ну вот и все, можно нанизывать. Слишком долго мариновать самятину и вообще любую другую рыбу не стоит. Мелкие кусочки на край шампура, а посередине хорошие такие, крупные, мужские. Старайтесь сделать так, чтобы шкура у сома была проткнута хотя бы в 2 местах. Это гарантия того, что рыба не свалится в уголь. Кто сказал, что вода не имеет вкуса, цвета и запаха? Минеральная вода Тассай даже звучит, как серебряный колокольчик. В каждом стакане воды Тассай отражается синее небо над горными вершинами Тяньшаня, а каждый глоток приносит свежесть и благоухание горных ручьев. Идеально сбалансированная премиум вода Тассай Эмеральд с 2001 года. Хотите пожарить хороший шашлык из рыбы? Подготовьте уголь как следует. Рыба очень влажный продукт. Уголь разбейте на кусочки размером с грецкий орех. Господи боже, я же говорю вам все как по учебнику. Раз за разом. Одно и то же. Во-первых, для того, чтобы вы запомнили. А во-вторых, потому что каждый год я рад приветствовать молодых кулинаров. Откуда они берутся? Кулинары-мужчины, кулинары-любители. А вот откуда. Ведь как бывает, растет себе мальчик. Мама и бабушка готовят у него замечательно. Мальчик привык вкусно кушать. И вот мальчик подрос, женился, а молодая-то готовить не умеет. И тут мальчик приходит к дяде Сталину. Для того, чтобы взять дело в свои крепкие мужские руки. Для того, чтобы приобрести мангал, уголь, шампуры, найти 5-килограммового сома и хоть раз в неделю. Но посмотреть программу Сталика Ханкишиева о вкусной и здоровой пище и поесть, наконец, как следует. Да так вкусно, что мама и бабушка останутся в полном восхищении. Будут думать, что это они его так научили.
Итак, юноши доброго нрава, слушайте меня внимательно. Опахало у шашлычника должно быть непременно, но необходимо оно вовсе не для того, чтобы дым разгонять или мух отгонять от шашлыка. Нет, опахало – это педаль газа. Я подмахиваю, даю свежего воздуха, кислорода, и уголь начинает гореть жарче. Да так жарко, что вот, пожалуйста, зашипел шашлык, зашкварчал, задымил. Пора переворачивать. Шкура на рыбе местами покрылась волдырями. Волдырь никакого веса практически не имеет, поэтому пригорает практически моментально. Вот он. Ха, да здесь и нет ничего. Обрезали, убрали. Но рыба все равно должна жариться непременно на сильном огне. А еще у мангальщика в руках непременно должна быть кочерга для того, чтобы поправлять уголь. Иногда уголь можно растянуть пошире, по всему мангалу, да? Ну и жар будет поменьше. Иногда можно собрать в кучку, прям под шашлыком, и дать концентрированный, мощный жар, да еще плюс опахало. Шашлык тогда получается хорошим, когда мы умеем управлять жаром мангала. Если мангал горит сам по себе, а мы сами по себе, ничего хорошего не получится. Гарантирую. И вот что я еще хотел сказать, а точнее говоря, добавить. Те, кто беспокоится жирное, нежирное, стараются есть все постное, эти люди никогда, ни разу в жизни хорошего, вкусного шашлыка не поедят. Потому что, если бы этот сом был тощий, если бы он был сухой, если бы не было в нем вот этого восхитительного рыбьего жира, то от него бы и дым не поднимался. Ну а что за шашлык, если на нем нет дымка? Эх ты, ах ты шкура! То и дело пригорает. Да ничего страшного. Это ж все законы природы. Сядьте за стол, там и уберете. Но, если будет уголь слабый, то рыбу придется прожаривать достаточно долго. Чем дольше мы ее жарим, тем больше соков из нее выходит, тем суше она получается. Послушайте, ну может ли быть что-то хуже, чем сухой пересушенный шашлык? Я ничего хуже не знаю. Поэтому огонь интенсивный, обмахиваем опахалом, жарим быстро. На естественной пригорелости внимания не обращаем. Но самое главное, что внутри вот эта сомья плоть вышла сочной, ароматной, вкусной. А она такая и получится. Все, готово. Снимаем, перекладываем на гастроемкость. Украшаем самое лучшее, самое большое блюдо под рыбу и подаем. Меня зовут Сталик Ханкишиев. Если вы смотрите это видео, то это значит, что перед вами моя новая книга. Встречайте! Пожалуйста, не удивляйтесь, что обложка у этой книги практически черная. Внутри она переполнена яркими красками. Новые книги и журналы я пролистываю, начиная с последней страницы. Разглядываю иллюстрации. Десерты, целый баран на вертеле, шаурма,
необычайно вкусные котлеты с роскошным пюре, рассказ о великолепном мясе для стейка и шашлыка, о том, как выдерживать мясо. О, самса! 420 страниц с великолепными блюдами, чебуреки, ароматные говяжьи ребрышки под соусом и универсальное блюдо в казане, которое получается у любого под названием басма. Невозможно обойтись без цыплят табака и самого вкусного блюда из рыбы – буглама, а также великое блюдо хаш и всеми любимый лагман. Несколько статей, без которых невозможно понять значительную часть моей кухни. О каурме, о топленом масле, ну и, разумеется, популярные и любимые пловы, шашлыки, самая прозрачная и ароматная шурпа, а также хаш, который превращается в самый вкусный русский холодец. Так кто же тот гениальный редактор, который в точности знает вкусы моих читателей и зрителей? Такого человека нет ни в одной редакции, потому что никто, кроме вас самих, не знает ваши вкусы настолько точно и убедительно. Это вы, коллективный редактор моей новой книги. На моем канале в Ютубе опубликовано более 800 рецептов. Я взял лишь каждый 10-й рецепт, а выбирал, судя по количеству просмотров, по лайкам и количеству подписчиков, которые собрал каждый рецепт. И что же это? Обычный сборник рецептов? Нет, читая эту книгу, вы изучаете кулинарную науку. Не зубрите граммы и минуты, а учитесь понимать смысл каждого кулинарного действия, изучаете законы природы, физики и химии, которым подчиняется приготовление еды. Каждый рецепт – это полезный урок, пройдя который вы получаете знания, позволяющие готовить гораздо вкуснее по любым рецептам, потому что постепенно, шаг за шагом, вы становитесь знатоком кулинарии. А еще на каждом рецепте QR-код, ведущий на видеоролик. В рецептах много текста не потому, что они сложны в приготовлении, а потому, что они детально проработаны и изложены максимально подробно. Вы узнаете все о тесте, фарше, начинках, как выпекать в тандыре и в духовке. Плохой учитель музыки заставляет зубрить пьесы, а хороший учит понимать музыку, легко исполнять любые произведения и даже сочинять новые мелодии. Эта книга именно такая. Здесь собрано 75 рецептов, которые научат вас кулинарии, сделают вашу жизнь вкуснее и заставят стать счастливее. Приобрести эту книгу можно только на сайте stalik.ru. Интернет-магазин stalik.ru является эксклюзивным продавцом этой книги. Зато вы можете заказать ее и с автографом, и в подарок вашим друзьям, и с доставкой точно по адресу.